Всем привет! Не могла не показать красивые цветы на дворе. Конец декабря, вот уже все приготовления к новому году. А посмотрите, какие у нас красивые гиацинты! Это еще две стрелы сегодня срезала, отцвели, А какой от них аромат Ой, просто удивительный! Цикламены у нас красиво цветут. Ананас вырос. А, Тань, а рождественник, ты убрала, да, цветок? Ну ничего страшного. Вот такая у нас красота. В общем, вы поняли, что за окном темнота. И на ночь глядя, как всегда, на ночь глядя, мы будем что-то выпекать вкусное. Таня, рассказывай. Да, у нас уже размороженное слоеное тесто. Готовое слоеное тесто, да. И купили маковую начинку. И готовые маковые Уже начинка. Готовую э, готов. Да, для всяких кондитерских изделий. Первый раз мы взяли и хотим попробовать. Да, сейчас будем распечатывать. Она такая мягенькая. Да, вот купили в Эдеке в магазине. И сейчас посмотрим, что она из себя представляет. Ты не будешь даже в пиалушку, да, Таня, сразу на тесто? Я думаю, что да. Ого, аккуратно. Что же она из себя представляет, эта маковая начинка? Сейчас посмотрим. Ты хочешь все сразу? Сейчас посмотрим. Ого, вот такая вот она красивая, блестящая на вид. Это начинка. Ох, попробовать бы. Красота. В общем, все, ты как раз весь пакетик сюда, да, пошел. Сейчас распределим. Сейчас аккуратно распределим. Начинку мы распределили. Такая вкусная начинка. На запах к нам пришли помощницы. Вот Васюшка, и там фетелька у нас еще есть. Вася и фета. Тань, давай, что мы делаем дальше? Крутим рулет. Крутим рулет. Давай, пробуй. Мне кажется, так много начинки. Не будь она у нас наружу. Сейчас посмотрим. Вот таким образом сейчас будем пробовать скручивать рулет. Мы здесь еще ни разу так, ни, такую выпечку не делали, да? Рулетики. Mm -hmm. Вот так вот хорошо получается. Классно. Длинненький такой рулетик-жгутик получается. И сейчас что мы будем делать-то? Что там будем? Будем экспериментировать. Надо разве насквозь прорезать? До конца? Сейчас проверим. и творческий процесс. Ух ты, как ты красиво их выкручиваешь. Вот так вот, надо ну, же, как интересно. Вот такая косичка получается, такой красивый колосок. Итак, идем дальше. Значит, одно направо, другое налево. Угу. И это еще оказывается не все. Давай потянем. Что-то у нас будет круглое такое или овальное, в общем красивое mm -hmm. будет, это. Да, Даже это не колосок, а еще красивее. И сейчас смазываем сбитым желтком. Переносим на поднос. Духовка у нас уже разогрелась до 170 градусов и ждет нашего как пирога красиво. с маковой начинкой. Какая красивая выпечка получится. И хорошо-хорошо смазываем взбитым желтком. И отправляем в духовку. И ставим в духовку. В духовку. И выпекаем. Красота у нас здесь получилась. А -а -а! Красота красотенная. Видно было. Достаточно, то уже и мака не видно. -то. Все, шикарно.